46К. В этом выпуске я покажу, как сделать новогодний камин из картона. Ставь лайк, подписывайся на канал, а мы начинаем. Для начала нам понадобится картон. Также карандаш, ластик, если нужно будет поправить нарисовку, то есть зарисовку, и ножницы. И фломастеры, маркеры, карандаши. Желательно фломастеры или маркеры. Итак, если у вас полностью чистый картон, без всяких нарисовок с разных сторон, можно положить его любой стороной. А если он с какой-то нарисовкой, потому что это тут производитель не могу показать, если он с такой нарисовкой, то мы должны повернуть такую сторону, вот так вот, чтобы его не было видно. Итак, начнем мы с бока. Мы должны нарисовать кирпич. Вот такой вот кирпич. Если вам плохо видно, присмотритесь. Ничего я сделать не могу. И таких кирпичей мы должны сделать вот в этом квадрате. Итак, вот такие кирпичи я сделал. Даже чтобы было бы лучше видно, я сделаю вот так вот. Отсюда еще проведу линию. Дальше проделываем такие же кирпичики вот на второй штучке. Итак, вы сделали кирпичи, вот просто здесь плохо видно, здесь свет. Теперь мы должны их раскрасить. Для этого нам понадобится из маркеров 1 и 21. Если у вас карандаши, то возьмите бордовый и бежевый. Если у вас фломастеры, возьмите какой-нибудь тоже бордовый, темно-красный, очень темно-красный. И желтый. Или белый. Просто у меня есть и белый. Только я не знаю, где я его потерял. Итак, сначала мы должны взять тонкую сторону и выделить, как показано на видео, вот такую линию. Потом мы должны сделать также на верхней также и на самой нижней так. Дальше у нас есть линии вот такие. Вот это вот линии. И мы должны сделать вот так вот здесь. И с другой стороны вот так вот. Проделываем все так же с другой стороны. Теперь мы должны вот в этих проемах раскрасить везде. У меня получилось так. Теперь проделаем все так же с другой стороны. После того, как мы сделали вот этот 21, извините, мы убираем, пока он больше нам не понадобится. Ну, не убирайте его далеко, ведь скоро он опять понадобится. И теперь мы должны взять первый и вот так вот раскрашивать. Скоро он будет в обычный цвет после того и станет похожим на кирпич. Только все с другой стороны. Та-дам! Вот так. Итак, когда мы раскрасили,
с обе стороны мы будем начинать заниматься центром. Итак, здесь нам понадобится карандаш. Сейчас мы будем рисовать такой прямоугольник. Вот эти вот места мы должны закрасить 21-м. Закрашиваем.